Что спешит? Восьмерка кубков– это желание и нужность перемен. Вы отправитесь на поиски каких-то нужных вам обстоятельств. Это возможность избавиться от любого балласта. Старший аркан звезда спешит к вам, появится надежда на лучшее. И может быть даже исполнение какой-то заветной мечты, какого-то самого заветного желания. Торопится к вам. Десятка пентаклей– это карта семьи, счастья, радости, которые могут наполнить ваш дом. Появится активность, задор, желание жить и созидать. Завершится какой-то процесс и начнется созидание нового.